Вот сегодня такой ветерочек. Да. Вот. Вот что интересно, это ветер, он мне каждый раз напоминает все стихии материального мира. И просто вот такое ощущение интересное, что ветер, как и все стихии, могут быть другом для нас, а могут быть и наоборот. То есть каждый раз я удивляюсь и наполняюсь таким ощущением, таким настроением, таким пониманием, что друзей друзей так много в жизни, и самое главное научиться ценить все самое прекрасное в жизни. Просто вот ценить и любить, и напоминать себе и другим о том, что и в материальном мире есть такие интересные моменты в жизни. То есть вот наблюдательность, она тоже нам необходима. Вот сейчас уже осень, листочки трепыхаются на ветру. Вот мои друзья так сцепились друг к другу, что их нужно разнимать, чтобы каждый был самим собой. Тут спокойно крутится. Да. Мы просто поем и говорим: ветер, ветер, ты могуч, о, ты гоняешь стаи туч. Это вот шарики, мои друзья, они такие удивительные, молчаливые, никто не ссорится, не ругается, да, просто радуемся жизни и делимся с другими. Видите, как здорово. Ветер, озорнишка и плетишка. Этот шарик, самый большой шарик. О, крутится, вертится, шар головой. Крутится, вертится над головой. Это вот управление пером, его видно? Перышко, тебе видно? Вот, да. Его уже давно купили, сейчас вот у меня на балконе играет разными красками. Это Господь Кришна со своей возлюбленной. Это вот мне очень нравится изображение. Такие они удивительные, Радха и Кришна. Они всегда удивительные. Вот художник так запечатлел удивительные Радху и Кришну.
Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Nityananda, Gauranga, Gauranga, Nityananda, Nityananda, Gauranga, Gauranga, Nityananda. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Рама, Рама, Хари, Хари. Здравствуй, прекрасный божественный день, который просто даруется нам. Год за годом летит моя жизнь, и год за годом, день за днем, мгновение за мгновением, столько подарков нам Господь посылает просто, с любовью и с огромным ожиданием нашего возвращения в свою изначальную, божественную, вечную обитель. Это Кришна, это Он. Посмотрите, Радха и Кришна. Это Кришна, это Он, а это Шримати Радхарани нас благословляет. А это вот Радха и Кришна, это Кришна и Радхи. Харе Кришна, Кришна Кришна, Харе Харе, Харе Рама, Харе Рама, Рама Рама, Харе Харе. Харе Кришна, Кришна Кришна, Харе Харе, Харе Рама, Харе Рама, Рама Рама, Харе Харе. Харе Кришна, Кришна Кришна, Харе Харе, Харе Рама, Харе Рама, Рама Рама, Харе Харе. Харе Кришна, Кришна Кришна, Харе Харе, Гауранга, Гауранга, Нитянанда, Харе Кришна, Кришна Кришна, Харе Харе, Харе Рама, Харе Рама, Рама Рама, Харе Харе, Харе Кришна, Харе Кришна, Кришна Кришна, Харе Харе. Нитянанда, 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 Гауранга, Гауранга, Нитянанда, Нитянанда, Гауранга. Харе Кришна, Кришна Кришна, Харе Харе, Харе Рама, Харе Рама,